Так, Дима, короче, расклад такой. Это Куга М5 наш. Вот, фазы все целые. Тут, ну, в плане не обгорели. Но мотор, колесо сгорело. 2-3 человека катались, в горочку ехали и приехали. Коза на якоре, вот, по всем фазам. Обгорели пластиковые вот эти изоляторы. Вот, и поэтому пришел ему каюк. Вот. Восстановлению не подлежит, тут только замена самого мотор колеса. Коза. Вот.